всем привет, друзья, снимаю влог с супербананом. Его починили велика, все отлично, поехали. Друзья, мои подписчики, если вы смотрите меня, если мои подписчики смотрят Максима Полищука, вот суперблогера, Есть Андрея Васильева. да, то я хочу сказать, что у меня выйдет рубрика, короче говоря. Да, это, блин, популярно, но нам не нравится, в принципе. Короче говоря, поехали на короче говоря. Я в яму шлепался маленькую. На мосту стык делают. Мы по ямку катаемся, блин. Тут мост подняли, по-моему. Что-то такие ямы стали. Их еще раз не было. Были ямки? Они такие синие. Самый длинный светофор. Ага. Минуту. Что, поехали на... Все катаемся сегодня. Пока что трамвая не будет, потому что меня родители не пускают пока что на трамвае. Ого. What the hell? What the hell? Так. Теперь нам сюда. Стоят на светофоре здесь надо. Олег! Ты куда? Еще 20 секунд. Друзья, больше не меняется. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поехали. Куда ты, придурок, едешь, блядь? Идиот, блядь. Тормоза хорошие. Жизнь велосипедиста. Пробок, крутов, идиотов. Вот такое, короче. За видео будет недолгим. Я не хочу просто снимать. Ну вот так. И не быстро. Вот так все. Это у нас сейчас тестирование велика супербанана. Я его сделаю только, потестировать немножечко. А его скоро сделают. У меня амортизатор только. Амортизатор заказали уже. Я вам просто видео говорил вчера. Заказали амортизатора. Приедет он в пятницу. Поэтому оставить меня, наверное, будем в субботу. Скорее всего. В субботу. Ладно, это буду завершать. Что-то нет сегодня настроения, если мы хотите покататься. Что-то буду завершать. Такой ноте. Всем удачи, пока. Хорошего настроения, хорошей погоды, хорошего сезона. Всем удачи и пока. Начинаю свое видео.
чем троллейбусы. Вот это удачно у меня фотка. Вот так вот. Purchase your tracks today.